Доброе утро! Мы сегодня пораньше уже приехали на море, потому что сегодня последний день, как в Албании находимся. Но сегодня такие тучки грозовые. Посмотрите, прям в горах. Ехали даже чуть-чуть, покрапывал дождик, но появилось солнышко. Но волны сегодня такие большие. Ну как большие? Побольше. Прямо бьют о берег. Так классно поплавали с Сашкой, вообще супер просто. Такие волны и вода голубая, просто шикарно. Тучки разогнались, ну, такие небольшие тучки над горами. Солнышко то появляется, то нет. Хочу сейчас заснять берег, как вода прибывает. Доехали мы вот после обеда к скале. Хотим вот туда вот, где в июне были. Да. Сейчас пойдем по берегу пойдем, да? Не через ресторан. Володь, по берегу пойдем, не через ресторан. Хотим все-таки там отдохнуть. Последний уже все. Вылазка на море. Погода, конечно, ветреная сегодня. Но зато классно, что мы застали такую погоду, потому что хотелось на волны посмотреть. Волны чистой воды, голубой воды. Люди, видно, на выходные сюда приезжают. Смотрите, какая вода лазурная. Вообще просто шикарная вода. Дошли мы вот до этого берега, до этих скал. Здесь вот очень чистенькая водичка тоже. Такая приятная.
Прощаемся с морем, закат уходит в море. Володя полез в море. Мы уже не хотим, потому что прохладно. Ну так, не холодно, нормально. Красное море! Да. Желтое. Вот так мы провели 13-й день нашего отпуска в Албании. Это был последний день нашего отдыха. Ну а 14-й и 15-й день мы провели вот так. Это последнее утро на море в Албании. Все, сегодня уже уезжаем домой в Беларусь. Остановились мы здесь. Наверное, здесь уже последний раз поплаваем на море. Взяли мы дынек, и не только. Арбузиков набрали тоже. Сейчас зашли в Эльбасане в супермаркет. Такой, ну, довольно, ну, небольшой и не маленький. Володька сейчас будет нырять с моста. Сейчас у нас 4:30 утра уже, но мы все еще в пути. Сейчас уже 6:30 утра. Все-таки я смогла проехать. Поэтому оставайтесь с нами, а кто еще не подписался на наш канал, подписывайтесь, чтобы увидеть 14 и 15 дни нашего путешествия в Албанию.